И подписчики, дорогие друзья, смотрите, какая у нас прелесть. Меня вывели на прогулочку, тут жена недалеко от дома. И вот это я решил вам показать. Минус 11. Просто песня. Это наш парк, где я живу, двухэтажки. Ребята, это просто жесть. Метет он. Смотрите, какая прелесть. Это просто прелесть. Снега сантиметров 30 и пурга. Пурга. Так что, ребята, студия «Радар» на прогулочке. Мы не паяем, мы чисто дышим свежим воздухом. Здорово. Вот наш парк, вон заезд, центральная улица города. Здорово, мужики. Здорово. Всем пока. До встречи.